В магазине «Народный камин» на Выборгском шоссе вот эта чугунная печь – единственный источник отопления. Здесь 60 квадратных метров, большое панорамное остекление, и домик совершенно не утеплен. Поэтому топим мы ее основательно. Мы сменили здесь уже 4 печи, это 5-я. 2 чугунные печи отслужили свое, большая каменная теплонакопительная влицовка и даже настоящий камин. Но эта чугунная печь Грео Гудвин является наилучшим решением отопления для этих 60 квадратных метров. И сейчас мы расскажем почему. Ну что, давайте растопим нашу печку. Тут мы ее уже подготовили, почистили, убрали золу, поэтому она у нас готова к приему новой порции дров. Для воздуха нет проблем, через классник все будет поступать. Ну и классическая укладка сделаем снизу. Большие дрова, потом поменьше, потом еще поменьше. Использую для розжига кору. И сверху вот совсем маленькие щепочки положим. Закину я розжиг. Вот так вот. Оп. Я думаю, хватит нам. Прикроем. Задвижечки все откроем. Шибер открыт. Дадим разгореться. Ну что, вот мы и затопили нашу печку, сделали мы это по всем канонам. Объем топки, который заняло топливо, это примерно 1/3. Мы положили 3 полежка совокупным весом порядка 2 килограмм. Кстати, мы замерили, дрова сюда влезают порядка 35 сантиметров длиной. Как правильно растапливать печку, чтобы она не дымила, чтобы она вышла правильно на свой рабочий режим, мы сняли подробный гайд. Welcome на наш канал, ссылочку вот здесь вот в этом углу вы найдете. Кстати, так как это у нас уже не первый прибор в этом магазине, мы можем сравнить, сколько дров съедает тот или иной прибор, как быстро печка выходит на режим, коптится ли стекло. Все это подробно будем рассматривать и сравнивать. Смотрим дальше. Настало время снять стартовые параметры помещения, печки, дымохода. У меня есть пирометр. Поехали. Итак, здесь достаточно прохладно. Как я говорил, здесь никакого отопления нет, поэтому температура у нас вот такая. 10 градусов за печкой. Посмотрим на потолок. Ну да, 9,5. Значит, сама печка у нас уже где-то вот, минут 15, наверное, топится. Верхняя крышка, как вы видите, вот максимально 80 градусов. Боковая стенка у нас, вот, совсем еще не разогрелась. 13, 12, 22, 29. Чем выше, тем больше. За печкой те же самые 7-8 градусов. На дымоходе первый стартовый участок уже разогрелся порядка 100 с небольшим градусов. Поднимаемся дальше. Температура падает. И на сэндвиче у нас температура, по сути, температура воздуха. Под печкой еще, наверное, посмотрим. Я думаю, что здесь никаких сюрпризов. Та же самая температура помещения. На ручке 24-25. Ну что, ждем, когда печка у нас выйдет на рабочий режим. Это порядка 40 минут, часа. Мы, кстати, это поймем, когда футировка этой печи начнет выгорать. То есть изначально сажа облепляет, так как холодно в топке. Ну и с прогревом топочной камеры сажа будет выгорать. И это главный признак того, что печка уже вышла на свой рабочий режим. Ждем 40 минут и будем сравнивать с другими приборами. У нас прошло уже 40 минут, первая закладка дров практически прогорела, и настало время снять первые показатели. Итак, вооружаемся пирометром и смотрим. Сначала смотрим на корпус печи. Самая нагретая часть у нас, как правило, это верхняя крышка. И мы видим, что действительно, да, здесь температура уже до 230-40 градусов поднялась. Боковые стенки сверху тоже в районе 200, снизу 90, 70, 80, 60, то есть снизу они не нагрелись практически, сверху температура достаточно высокая. Рамка печи, дверца, снизу тоже температура невысокая, 50-60 градусов, и чем выше мы поднимаемся,
температура доходит до тех же самых 200-250 градусов. На ручке температура 140-130 градусов. Так, под печкой температура у нас невысокая, 28-29 градусов. На дымоходе смотрим, стартовый участок 170, это очень хороший показатель. 150, чем выше, тем холоднее. И на сэндвиче мы видим температуру всего 50 градусов. Это очень хороший показатель для сэндвич-трубы. За стеной, то есть, вернее, за печкой, на стене, за самой печкой это 50 с небольшим градусом. Поднимаемся выше, за дымоходом 30, 28. И под вот таким специальным отбойником у нас, да, температура в районе, да, тех же самых 30 градусов. На самом отбойнике у нас температура 34-35 градусов. Температура на потолке в районе печи у нас 25 градусов. Температура на полу у нас те же самые 25, да, 20 градусов. То есть делаем вывод, что за первый, так скажем, стартовый участок времени с первой закладки мы разогрели помещение до нормальной комнатной температуры. Здесь стало комфортно. Корпус печи нагрелся заметно, больше 200 градусов, но это не какая-то запредельная температура, достаточно гуманная для такого типа прибора. Ну а на дымоходе так вообще замечательная температура. На голых участках в районе 150-170 градусов это очень мало. То есть это говорит о том, что выхлоп не высокой температуры, то есть печка горит эффективно, дрова сгорает полностью. А на сэндвич-трубе всего 50 градусов, это практически никакая температура. Настало время подкинуть дровишек в нашу печку, и я хочу воспользоваться случаем и рассказать об интересной особенности этой модели. Дело в том, что ручка открывается нетипично. Смотрите, я даже сижу как бы нетипично. Я сижу не напротив стекла, а немножко сбоку. Потому что ручка открывается, удобно открывается вот так вот, на меня. Да, то есть ручка не открывается в сторону стекла, как если бы я у обычной печи сидел, да, вот здесь вот так. Соответственно, получается, я бы немножко обжигался от инфракрасного излучения от печи. Я вот так вот сижу, и мне здесь жарко. Я прям чувствую, как у меня краснеет лицо. Здесь я спокойно открываю ручку также на себя. Руку я также не обжигаю. И спокойненько открываю, не боясь, что какой-то выхлоп не может ударить в нос, и мне не будет жарко. Спокойно также, удобно, правой рукой беру полено и кладу его. И спокойно закрываю. Вуаля! Просто хочу зафиксировать это для потомков. Посмотрите, я подложил одно полено. Какой форсаж! Я вот отсюда смотрю, и пламя просто вот так вот такими вот барашками полностью охватывает всю панораму остекления. Смотрится просто обалденно. Но мне немножечко страшновато. Слишком интенсивно горит. Сейчас мы ее подпридушим. Ну что, настало время магии. Будем регулировать нашу печку. Для удобства будем использовать вот такой вот чугунный ключ, который поставляется в комплекте с печью. Этим ключом мы будем регулировать вот здесь вот сверху, потому что температура именно верхней части печи очень высокая. Снизу, в принципе, вполне достаточно перчаток или краги, которые мы рекомендуем использовать при любой манипуляции с печкой. Итак, для начала расскажу немножечко про регулировки. Пойдем, давайте снизу вверх. Нижняя вот эта регулировка – это подача воздуха на вторичный дождик. Воздух засасывается через специальный коллектор и подается вот в верхнюю часть топки. Вторая регулировка – это подача воздуха на горение, это основной воздух, который подается под колосник. И третья регулировка – это система чистое стекло, которая осуществляет некую воздушную завесу, отсекая пламя от стекла, соответственно, не давая ему коптиться. Теперь посмотрим, как это все у нас работает. Итак, первое, что мы сделаем, это закроем воздух для подачи на стекло. Ух, печка уже как сильно разогрелась. Так, ну смотрите, реагирует просто молниеносно. Да? Пламя у нас замедлилось, и мы видим отчетливо, как вырываются такие струйки газа
из задней стенки. Это место выхода вторичного воздуха на дожиг уходящих газов. Выглядит это достаточно эффектно, согласитесь. Дальше как раз таки отрегулируем подачу воздуха на заднюю стенку. Вот здесь у нас этот рычажок. Мы его закрываем. Что мы видим? Мы видим, что эти самые барашки практически исчезли, и все пламя практически идет вот снизу, да, потому что у нас остался единственный источник воздуха на горение, который мы сейчас тоже будем перекрывать. Смотрим внимательно. Все. Обращаю внимание, что горение сохраняется, да, и в том числе через заднюю стенку. Воздух также частично попадает, то есть печь не должна быть полностью герметичной, да, это опасно, и она может сдетонировать, когда газы будут копиться, это не совсем безопасно. Ну и в таком режиме, конечно, мы тоже не рекомендуем использовать, но мы можем вам показать на примере полностью перекрытой печи, как работает вся система управления подачей воздуха. Вот в таком ключе печка работает достаточно экономично, но тем не менее температура будет падать, и продукты горения вот отчетливо, прям сразу видно, начинают засаживать стекло, ну и соответственно они также будут следовать и в дымоход. Поэтому, как мы тут общались с хозяином магазина, да, что к любой печке нужно немножечко приноровиться и разобраться, в каком режиме она работает наиболее оптимально. И стекло не коптится, и горение достаточно медленное, ну и поддержание температуры достигается достаточно эффективно. Будем возвращать воздух, да, сделаем это в обратном порядке. Добавим воздух на колосник. Ну, кстати, горит все-таки, да, вот красиво, когда вот в таком вот медленном режиме. Это здорово выглядит. Как вот в дизайне есть такое понятие светорежиссура, а здесь вот режиссура огня. Здорово, красиво. Добавили воздуха под колосник, добавляем воздух сзади, возвращаем вторичную подачу воздуха. Мы видим, языки пламени начинают вырываться с задней стенки. Ну и сверху возвращаем воздух на стекло. Да? Вот до конца мы это сделали. В принципе, видим снова высокая интенсивность горения. Все это здорово, красиво. Кстати, хотел еще сказать, обратить внимание на правильную вещь в конструктиве этой печи. Это вот такой вот ограничитель дров. У нас так вышло, что мы положили достаточно такое объемное полено, и угли предыдущей закладки, прогорая, так наклонили полено, и оно скатилось. Если бы не было вот этого вот ограничителя дров, оно оперлось бы в стекло. Там, где оно соприкасается со стеклом, образуются такие бляшки криозота. Выглядит это не очень красиво, но и не полезно для стекла. Вот, поэтому здесь такая штука предусмотрена, и это здорово. У нас прошло еще полчаса с момента последних замеров. Хотим еще раз посмотреть, что у нас за показатели. Вооружаемся нашим прибором. Сверху у нас те же самые 200 с небольшим градусов. Да, вот под 300 есть, да, в каких-то местах. Кстати, мы положили еще 2 полена. Где-то порядка 1,5 килограмм топлива отправлено на отопление нашего помещения. Сбоку, да, 250, даже чуть выше. С верхней части и снизу, да, чуть побольше уже нагрелось, порядка 100 градусов. На дверце печи снизу в районе регулировок это те же самые 100 с небольшим. Поднимаемся выше. И в верхней части, да, самая нагретая. Смотрите, да, вот это у нас еще не было таких показателей. За 300 перевалило. 330. На ручке. Ручку нельзя без краги использовать. В районе там даже за 200 где-то есть. Под печкой у нас 47 градусов. За печкой на противопожарной стенке 60 градусов. За дымоходом на стенке 40.
Давайте дымоход посмотрим. Дымоход у нас на голом участке 200, 215 выше. Видите, да, до 150 падает. И на сэндвиче у нас, ну смотрите, всего 55, 56, 57 градусов. То есть на 7 градусов с последнего замера увеличилось. На потолке, вернее на отбойнике над печкой 38 градусов. На потолке в районе печи 28 градусов. На полу, ну вот смотрите, да, 40 градусов. В целом в помещении у нас температура, так, ну на печке совсем низкая. Вот смотрим на полу. 20, 18-16 градусов. Внимательный зритель, думаю, заметил, что в районе печи становится уже жарковато, да, 40-50 градусов. А вот вглубь помещения, если двигаться, то температура падает. Это особенность работы чугунной печи, которая греет линейным способом. То есть она с помощью инфракрасного излучения разогревает поверхности вокруг себя. Пол, стенки, да, и это линейное тепло, оно равномерно продвигается дальше, да, в отличие от конвекционных печей, которые достаточно быстро с помощью конвекционных потоков греют воздух. Но есть лайфхак. Вот такой вот замечательный приборчик, да, термовентилятор, который мы ставим на разогретую поверхность печи. С помощью термопары работает небольшой электрический моторчик, который приводит в действие вот этот вот вентилятор. И лопасти разгоняют воздух от жаркого места вокруг печи по всему помещению. Тем самым перемешивается воздух, и мы ускоряем прогрев всего помещения. Пользуйтесь! Что же мы имеем в итоге? Помещение 60 квадратных метров. Огромная витрина, панорамное остекление, совершенно без всякого утепления. За 1,5 часа мы натопили магазин до комфортной температуры. Сожгли всего 6 поленьев. Да, вы это видели. И по свидетельству продавца, который здесь работает, а он работает здесь много-много лет, и все те приборы, про которые я говорил в начале, были на его веку, и ему есть чем сравнить. Сейчас зима, за окном минус 15 градусов. И по свидетельству Максима он тратил 3 вязанки дров в день на то, чтобы здесь хотя бы не в куртке находиться. С этой печкой он тратит 1,5 вязанки дров. Эффективность, экономия налицо. В дополнение к этой самой экономии мы получаем реально красивое горение, как в премиальных печах. Вы это сами видели. Чуткие регулировки, обалденное красивое горение, северное сияние. Вау-эффект обеспечен. Кроме этого, цена дешевле, чем на все флагманские чугунные печи, которые есть сейчас на рынке. Если мы вас убедили, приходите в наши магазины, их порядка 30 по всему региону, или переходите по ссылке в наш интернет-магазин N-Камин, покупайте, мы можем вам рассчитать дымоход, сделать доставку и сделать так, чтобы вы всегда получали удовольствие от своего выбора и от того прибора, который мы вам поставили. Спасибо за внимание, пока-пока!